привет! Сегодня мы с вами будем готовить мужское весеннее блюдо. Как раз оно подойдет для праздников, для майских. Мне в готовке помогает Евгений Андреевич. Сегодня работаю в паре, нарезаю лук для казана и для шашлыка. Одну луковицу нарежем, чтобы замариновать в кефире, а остальные разрежем пополам. Мясо у нас пойдет на шашлык еще. Его побольше кусочками сейчас порежем. Отделяем среду от мяса. Она не прожевывается. Сегодня выехали опять на природу. Очень хорошая погода у нас. Сейчас зальем мясо кефиром. Добавим соль, перца. Все это помешаем. И пускай оно у нас маринуется, стоит хотя бы минимум полчасика. Как раз мы подготовим костер. Натаскаем дров. И все. Короче, смотрите, что понадобится: мясо, свинина, мы уже нарезали ее, перец красный сладенький, шампиньоны, лук. Добавим морковки, тоже, я думаю, не помешает, все нормально будет. Также посолим, поперчим, как всегда, добавим туда зиры, щепотку и зелень. Короче, братва, решили добыть березовые коры. Вот такое нам надо. Смотрите. И отрываем это дело. Как раз на солнышке. Думаю, нам столько хватит. Но по пути, возможно, мы что-нибудь еще найдем. Так что погнали. Кидали вниз коры. И потом разжигаем это дело. Поставили казан мы сейчас на костер, залили маслом. Добавим жирка от мяса. Добавим еще маленько лучка. Сегодня мне помогает очень большая команда поваров. Сегодня я не один. Сейчас у нас поджарится лучок с мясом. Дальше будем уже выкладывать большие куски мяса. Что-то нихуя у нас. Костра нет. Не горит костер, ебаный в рот. Вы думаете, все так просто? Поэтому, вот нет. поэтому это мужское блюдо, потому что тут, блядь... Все через жопу. Блядь, все сырое, пиздец. Не надо дров, не надо. Там дохуя дров, блядь, не бери. Вот если бы я сказал? тогда не взял тогда вот дров, хуй бы мы тоже тогда что приготовили. Лучше всегда все с собой, блядь, брать. Конечно. Проще было, могли бы купить, блядь, потом отправить. Ну, ладно. С другой стороны, это выживание, сурвайвер. Сказал. В растопке костра нам очень помогает горелка. Всем советую, приобретайте. Готовим с Дэнни. Вот, посмотрите на него, вот этот Дэнни. Подписывайтесь на мой каналчик. Ссылочка в описании будет. Берем горелку. Вы что тут, дайте мне разжечь. Дело пошло. Выкладываем мясо. Аккуратненько. Добро. Добыли мы огнево, короче. Разжигаем. Жерик, скажи, пожалуйста, как тебе пришла задумка открыть свой YouTube-канал? Я уволился с работы, а деньги нужны. Поэтому решил себя попробовать на ютубчике. Может, я какой-то творческий человек. Поэтому я решил завести YouTube-канал. Итак, костер у нас разжегся, ребятушки, смотрите. Ой, какой здесь запах. Уже пошел. Процесс-то идет. Сейчас еще поджариться надо. Еще немного. А может и немного. Сколько по времени надо? Здесь будем варить. Пацаны, нагреть карантин. Итак, у нас все дымит, вовсю горит, поэтому можно сверху подкинуть березочку. Мясо уже поджаривается. Посолим. Добавим черного молотого перца. И добавим зиры. Добавим еще паприки. И морковь.
И оставляем это минут на 10-15. Сейчас будем добавлять красный перец. Опять снимаешь. Опа. Ты можешь снимать. Кстати, лучше снимать палки для таких. Мешаем, мешаем, мешаем. Да здесь все сырое тоже. Пацаны, охуенно. Вон у тебя горит, блин. Дай махралку. Пацанов нихуя не получается. Но они угарные, ребята, подпишитесь на них. Поддержите пацанов. Молодежь. Командная работа. Вот это вот смотрите, что творят, а. Ну, в мангале что-то, да, процесс вообще не идет. Я бы им помог, но у меня руки заняты. Речка, короче, немного переварилась, да похуй, все равно там типа соус от мяса будет, он так придет. Самое страшное будет, если она сейчас будет мешать, и это все перевернется. Ебать, хохма будет. В итоге у нас ничего не получится, мы просто уедем домой. Какая-то мразь прицепилась, я даже не испугался, не делал. Все почему? Потому что пиво. Пиво из рук не выкинешь. Старый, ты, блядь, дай пей хотя бы, я не знаю. Я с ним что, вечно буду ходить, блядь? Давай, залпом. Смотрите, эксклюзив. Бах. Вот это. Мужик. Думали новую систему. Они подсунули очень огромную булаву, деревяшку. Потому что она очень сухая. Так что я думаю, у них что-то да получится. Осталось это разжечь, иди посмотри, что там у нас происходит внутри казана. Нихуя не происходит, блядь. Короче, нихуя, пацанов что-то... Опа, смотри, гора загорелась. Огнево появилось. А значит, возможно, что-то да получится. Отходи от дыма. Не раздави бутылку. Жирк, займись мангалом, Мангалом, блядь, ты сам не сколько разжечь, я смогу. Ты, блядь, экстраводка, нахуй. Знак экстраводка. Я могу угли разжигать, ты могу сухие дрова разжигать, а тут сырые, нахуй. Я помню, как-то мы ездили. Нам было вообще черноту, когда мы тушенку жрали, блядь, мясо. Короче, мы не ленились, вообще в говнину. Не? Короче, пацаны не разговаривают со мной, потому что у них нихуя не получается, они расстроены, блядь. Налей пиво. Единственное, что они умеют говорить, налей пиво, блядь. Это типа их допинг, блядь. Можно. Локомотива. Вкусное пиво будет. А вот, блядь, Я думаю, не отличит. все жрачку добывали. Пизда. Не огонь, жрачку. Пацаны огонь не могут добыть. Сейчас, Женек, давай в казан заделаем, потом отсюда уголь туда переложим. Один делает, блядь, трое смотрит, нахуй. Не понял, что это с самого начала. Я ему в пиво перец нахуярил, он пьет, ржет, У блядь. меня тут, блядь, хуйни всякой. Блядь, я тебе перец туда нахуярил, я же только что сказал. Все равно, сука, выпил, блядь. Итак, прошло минут 30. Костер вроде появился. Тут вроде что-то закипело, так что скоро, возможно, мы закинем шампиньоны. Помыл картош? Нет. Так иди мой Ты когда, блядь, вы... Контент только подоехал. Ну сейчас, блядь, опять скажешь, дай пиво, блядь. Он, блядь. Он все, блядь. Старый, ты заебал, на тебя пива не хватит, нахуй. У тебя что тут, снюс, блядь? Я ему уже тоже сказал. Это не снюс, мы против всякой такой хуйни, это изолента. Пришло время последнего ингредиента. Закидываем шампиньоны. Ох ты ж красота. Все это дело надо перемешать. Думаешь? Конечно. А как без этого?
Шамки же должны смазаться в этом всем соусе-то балдежном. Круто. Здравствуйте, здравствуйте. Закидываем чеснок в наше получившееся блюдо. Перемешиваем, накрываем, даем настояться буквально 2 минуты, пока выпьем стаканчик пива. И подаем это к столу с гарниром, с гречкой. Все выложили на стол, сейчас будем пробовать. Посмотрите, как это выглядит. Так аппетитно, вы просто не представляете. Гарнир у нас, ой, тоже красота. Гречечка сварилась, отварилась, просто мясо. Как всегда, просто аппетитно. Тает во рту, я прям даже не пробую это знаю, просто. Это вещь, вещь. Шампиньоны, ну-ка. Ребята, за ваше здоровье. Ну, с такой не грех подписаться на них. Приглашаю всех к столу.